бажаем тебе первое. Рейтинг холидейс. Не, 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 не передаем. Вы читаете все свое поздравление, конечно. Божественных тебе оценок. Да. Великих достижений. Горячий шнурочек. Good mood. Денег побольше. Жить его возможно. Залезных нервов. Бежачка в кармане. Коттедж за, Коттедж за границей. Не, а что такое? Окей, сауну. А что на месте Трехэтажный дом. дом. Full-life returning home. Это мы с тобой Счастье и здоровье. The end. Сначала пытался быть... А как ты крут, прекрасен и велик. Без спора ты смешнее всех на свете. Во всем лице это известный фрик, не знаю, что такое Хорош Хороший, крепкий ты, хотя я не люблю хорошего. Добра тебе и глав, хомячок. Его тебе и так всегда хватает. Йо, как же я забыл тебе сказать. Желаем тебе еды. Всегда не выдержит таких двоих, как ты. И мы прекрасно это понимаем, дети. Кстати, это потому, что ты слишком классный для этого планеты. Лемур, не так прекрасен, как ты. Возди тебе не будем, мы желать, наверное, и так тебе хватает. Отличный парень, маленький, босяк. Потом тебе скажут даже больше. Потому, мы тебя уже замечаем. Скажем точка. У нас прекрасный жильцей. Фыр-фыр, коняк бежит по рельсам. Чайков, ты много дальше реально не знаю. Присоединяемся бурными аплодисментами к поздравлению. Да, да. А теперь вот это маленьком а, кружке а, напишите буквы У, С, П и Л. Не имеет значения, в каком порядке и самого по размера. Да, в самом маленьком. У, а может У, С Л. У, С, П, Л. Просто А во втором круге расставьте цифры от 1 к 4. В любом порядке я сам Как вижу. нравится, да. Как нравится, Окей, все. У это учеба, С это Постель в смысле поспать. <соединяющие> любовь это в смысле любовь. А, не в смысле а любовь – постель. постель. Да, в смысле На первом месте этот товарищ, а вы будете ухаживать, у него учеба. Девизом для учебы он выбирает функции, создает орган и бесконечный, характеристика, э, ну, я думаю, ума этого прекрасного человека. На втором месте, конечно же, поспать, потому что э, получился надо выспаться. Работа него в лес не убежит. А, ну и как я животное снимаю, ласка, он горяч. Да? А, насчет любви после учебы и постели. Да, Крыса в наших рядах у нас завелся Сокрот. Ну, на самом деле, тут про любовь, ну, как то ну как-то. Не сходится, потому что да, человек не он, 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 он не самый, не самый одинок. Ну, не самый не знаю, Потом там муравей. Ну, муравьи они вместе живут, там типа никого, никто никого не кидает, отношений а нет. Абсолютно. Это плазматически. Ну, в общем, типа, что любовь, что это, ничего не ясно. Вот, на П это что у нас? Это уже было? Первое, второе, третье, А, это, а семья. это семья. Задвинул семья, как семья не <с очень. Или Емеля твоя неделя, и дать человека. Тушкан тоже звучит как детская прозвище. И этот человек думает, что в сие нужно держать пельку на ПТ. В сие оно все бывает, ну, то хорошо, то не будет, очень хорошо, поэтому зебра, и все, как говорится, люди счастливы, поэтому последний не счастливы. На втором месте постель. Постель. И тут мозг человека подсознательно понимал, что постель не продал. Вот. Потом пингвин, ну, белый. не то, что милый, но не очень, не очень пик, подвижный. А пик, как пингвин. Не очень подвижный в постели. Но, да. но зато, но зато, но зато, но зато красивый. В постель это в смысле спать. Так я буду, а перед этим есть? А там же мы Ну, но в конце концов красивый. Да. Вот. На третьем месте учеба. И в учебе, как и в любви, краще вырубать в груди, неже в камне. Классная шня. Вот. Но на самом деле тут тоже присущ тушканчик. ну, типа, тушканчиков мало кто любит учебу. И, конечно, учеба, она привлекательная и нежна. И любовь на самом деле это такое себе. Вот. Последнее, да? Да. Ирисон тупой как про. <свят> Вы знаете, хомячок и последнее-последнее, <свят> мне кажется, характеризирует, почему отношение к любви такое. Потому что любовь не нужна. Главное, чтобы был богатый. <свят> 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 это у нас анкета... ...анонима. <свят> Нет, это Саня. <свят> Саня, ну, на <Поехали. свят> <свят> Ну, вот. Сын и жир. Там все свой. Все понятно. Дальше. На первом месте у этого человека семья. Я тоже не понимал. Я теперь звоню. Ну, смотри. Не важно, что в семья. Старинная пословица, старинная. Я какая-то так ты, я как и батька, так Как тебе? Не помнишь? В общем... Самое главное в этом человеке я его неожиданность, эффект неожиданности. Он, он умеет. Потом тяжело будет выгадать кровь, но а это. Да, да, да. Итак, да, у нас Лешин, да? Это в семье Лев и Успешен. Если говорить о постели, которая стоит у этого человека на втором месте, то здесь... Опять же, какую-то глушную еще. что? и что-то у нас дельфины сегодня в моде. И они почему-то все богатые. В постели, заметьте. Ну в том в место нормально. Третье у нас это любовь. А на третьем всего лишь вместе... Ну, учеба, на учеба на последнем, Все остальные ну, все приоритеты. Значит, с любовью у нас... Э, нормально, ну, я с английским все как-то так... Нормально. Значит... Там да, написано, какая переведена. А, какая Ну, вот, понятно. Ну, и вообще-то так оно... Ну, с любовью, как собака, в дружию. То, ну, что учеба, счет... Значит, Черт, это будет быстро, это, будет быстро. Учеба. Ну, конечно, в учебе это главное. Нет, нет, без труда, не, не, вы, не овощ труда. Да, <ресс> хорошо. <periodic. ресс> <ресс> <ресс> Дальше написано орел, потому ну как бы орел, умная <ресс> да, птица, все два. И, как говорится, хочешь учиться в УФМЛ, будь трезвым. <ресс> <ресс> учеба главная ассоциация. Да, дальше у нас. Не, на самом деле, вы знаете, этот человек, он не самый замысловатый, потому что тут как было у СЛП. Так два, три, четыре Ну, на втором семья. И тут на еще турне. Дальше, а что такое вот выражение, которое может часто звучать в семье, но оно как бы описывает семейную уютку, что дурное. Козел. Вот, а дальше... Два осады. Э, волосатый. <laughs> типа мужик в семье, все дела. <laughs> дальше, дальше любовь. <laughs> в любви, любовь, она то ли <laughs> то, то ли все, в общем, какой-то гоголь может. Дальше идет бегемот. Любит девушек пополнение. Вот. И... <смех> <махатый>. <смех> Это А четвертое, это у нас постель. Я что-то забываю. Постель тоже человек, мозг, вот он осознает, что постель, на это, и там яйцо в крутую. Но дальше он как бы показывает, что яйцо в крутую, но он что-то намекает не на то. и Там написано гол. Вот, в конце концов, веселый, типа, это значит, oh, с... oh, я я, я не говорю. Вот, а по бокам тут, короче, еврейская звезда. Вот. И, на самом деле, дальше идет кого-то непонятного, я не знаю, кто это. Я не знаю, кто это такой вообще, но, Виктория Юрьевна, можете вы это зачитать, а я пока... Потому что... Это человека... Типа как бы про последствия своих снов, наверное, да? А, а вот это вот э, либеральный кошка. Э, как кошка, вот он. Либерален, по сути, в постели. да? Или не кошка? Куала! Куала, да, ну какая кошка в постели. Породом. Так, на втором месте после постели заметили, это пойдет любовь, да? То есть, а не вы это... не сказали, что кошка коала. Я сказала. Либеральный девочек по коала. Итак, любовь на втором месте. Понишь, сам топи другого. Нет, я такие слова не выговариваю, мы не исправляем, все было нормально. И как друг, и как сова, ну в семье, я напоминаю. Значит, четвертое, это у нас учеба. Значит, когда учится, он пожирает электричество и очень об этом. Жалеет, но я не думаю, что у нас появилось животное киви, да? Киви, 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 киви животное киви. И, ну, в принципе, серая масса. То есть, ну, это, это вся у нас серая масса, ну, вот, вот такое отношение. Так, это у нас ну, великий человек, который ставит на первое место любовь. Немногословен, и это прекрасно. Читаю. Первое, любовь. Это значит жить. Лев. На втором месте это учеба играть и быть умным, как муравей. Что? Третье. Заметьте, там, где у нас семья, там у нас спать. Спать. Сова и быстрый. Быстрая сова. Постели. То есть поспать, как у нас отношения. Ну, то есть вообще человек не любит спать. Это... Лол, ленивый кот. Ленивый кот. А Лол это что? Это Лол. Это Лол. Все. То есть всем все понятно. Это кто у нас? И поскакал. наверное. нчик. Серьезно. И поскакал. Так, а кто это? Ну, там написано и поскакал. Следующий у нас э, анкетируемый. На первое место ставит семью. Молодец. С хэппи звезды, день рождения. Семья, день рождения, все круто. Ну, правда, худой как кот, Ну, ничего страшного, не откормили семье. Второе, это любовь. Э, наш девиз. Три-два слова почему-то. И на этом закончили слова. Человек в написал четыре. самого главного смеющегося товарища нашего праздника. Да, на первом месте учеба. Вот посмотрите на этого товарища. На первом месте учёба, надо брать пример. Потому что краще пизно нижней полы. И нижачок у нас ползе и колется. И разумный пин, я нижачок в учебе. Колется и ползет. Ты писал, я что, писал, вот эту, ты писал. Значит, насчет здорово. это у нас семья. Что ни на что не отнять? Значит, э, крыс, и дозиров, мы живем. Крыс. Крис. Крис такой сама. Ну, на английском она переведена. По-латынский. Сайчик. Да. В семье. Да. Такой веселый, веселый. да, ну, все понимают, да? Замечательно. У нас любовь, семеро вот, одного не ждут. И так понятно, будет счастлив. Постели, как поспать. У нас я напоминаю, постели Мы продолжаем анкетирование а а Следующий прекрасный у нас. Ну, никто не знает, что у нас много именинников, поэтому можно не называть его, да? На первом месте у него учеба. Обратите внимание, 310 у нас рвет рейтинг учебы. 210. А у 210

В учебе. Значит, в любви, в любви он у нас. Очки же. Не-не-не, куда? Ты не туда смотришь, тише. Очки ты надо. И тебе значит, тоже надо. И вас, и отзывчивый он. Вот. Это у нас в любви. В семье, которая стоит на третьем месте, тише едешь, дальше будешь. И утконос добрый замечательный утконос. На четвертом месте ты где был? На На четвертом месте у нас с <laughs> днем <Дюморщине. смех> И как кузнечик он толерантный. И Валера заканчивает, и набрался с ним для последних двух анкетирующих. <laughs> так, на первом месте у этого чего. Это Это не легко будет считать. <laughs> на первом месте учеба. Uh, <реклама> вот. И вот тут фраза такая «Tits of GTFO». Знаете, тяжело комментировать то, о ты вообще не имеешь никакого представления. То есть, что то не было написано, было написано. Потом дальше он как бы ставит под сомнение всю науку, пишет единорог. И в конце концов толстый. Ну, я не знаю, толстый типа. Очень крутой. Ну ладно. Вот. На втором месте это у нас постель. Постель, очень круто. Да, да, да. А? Да. А? Да. Постель, постель тут, короче... тихоходка, но но в конце концов как бы добавляя фразу дядя не нужны он пишет большой вот. дальше дальше у нас это семья Шелестболь, когда король. А, 6 болей, когда приз король, семья. Дальше лемур, ну типа, ну лемуры классные на самом деле, ничего не скажешь. И дальше словом таким вот хорошо написано, написано желтый. Через О. Желтый. И в конце концов любовь, любовь, она как бы тяны нужны, все дела. Любовь и шлеп это Трамп. Это Это драма. Сейчас я пони вот. Так, э, пони, ну конечно же, все любят пони, но Поним? в любви он свой, поэтому четвертое место. <свят> это, э, это у нас наш уважаемый. <свят> вот. На первом месте у этого человека учеба. И я опять же хочу отметить Гениально. то, что я уже читал эту. <свят> Нет, да. Не читал. Так как ты не читал? Читал. Читал. Коколь мог я читал. Ну, стой, теперь мы будем тебе а, поздравить а, нашу книгу. Я присутствую, я присутствую. Хорошо. Вот это мы хотели бы вам оставить вот это дерево желаний. Только я прошу вас до конца вечера, потом на карту на своем листочке написать пожелание. гадость не написал, потому что подпечаток пальца. Вот. Мы напишем пожелания и на самом деле что-то хоть что-то будет про нас напоминать. Вот, прошу всех написать. То есть отпечатки поставили еще пожелания.